Здравствуйте, я Николай Голяпин. С 1999 года я работаю юристом в Казахстане, имею статус юридического консультанта и специализируюсь на оказании юридической помощи иностранному бизнесу в Казахстане. В этом видео я расскажу вам, почему иностранные компании ежедневно обращаются за оформлением электронной цифровой подписи в Казахстане, где они ее используют и как ее получить удаленно, не приезжая в Казахстан. Итак, что же такое ЭЦП? Что такое электронная цифровая подпись? В соответствии с законом Казахстана об электронном документе и электронной цифровой подписи, ЭЦП – это аналог собственноручной подписи, который используется для придания электронному документу такой же силы, которую имел бы документ, будь он подписан обычной подписью или скреплен обычной печатью юридического лица. Физически же это представляет из себя файл, который можно разместить на любом устройстве, отправить по электронной почте, отправить по WhatsApp, в общем, как удобно, который можно взять с собой. И этот файл будет для вас являться ключом к огромному количеству государственных услуг. Имея ЭЦП, вы сможете взаимодействовать с любыми государственными органами. Вы сможете подавать заявления, обращения, жалобы, ходатайства и так далее, не говоря уже о сдаче налоговой отчетности. Вы сможете участвовать в государственных закупках. Вы сможете участвовать в любых тендерах и закупках, проводимых в Казахстане. По состоянию на 2021 год, на январь месяц, электронно-цифровыми подписями в Казахстане пользуются 22 тысячи иностранных компаний. Из них примерно треть, то есть 7500 компаний, это компании российские. 2500 или около того, это компании с участием турецкого капитала и около 1300 китайских фирм. Зачем все эти люди едут в Казахстан, зачем они пытаются здесь работать? Затем, что здесь есть деньги. Иностранцы в Казахстане активно зарабатывают на торговле, на разведке и добыче полезных ископаемых, на поставке оборудования различного в Казахстан, на проектировании, на строительстве, и это далеко не полный перечень того, где можно заработать. Для иностранных компаний в Казахстане открыт доступ ко всем тендерам и государственным закупкам, чем иностранные компании активно и пользуются. Абсолютно любая иностранная компания, имеющая ЭЦП в Казахстане, может стать поставщиком по тендерам и закупкам Казахстана и зарабатывать на этом. С тем, что такое ЭЦП и как она, для чего вернее нужна, мы разобрались. Давайте теперь разберемся, как ее оформить в Казахстане. Процедура выполняется последовательно в 3 этапа. На первом этапе директору иностранной компании необходимо оформить ИИН. ИИН – это индивидуальный идентификационный номер, который служит для идентификации человека в информационных системах государственных баз данных. После оформления ИИН для директора оформляется БИН для компании. БИН – это аналогичный идентификационный номер, только который присваивается уже юридическим лицам. После того, как у вас оформили ИИН и БИН, наконец-то оформляется электронная цифровая подпись. В Казахстане все эти 3 действия выполняют разные государственные органы. Электронную цифровую подпись выпускает Национальный удостоверяющий центр, БИН оформляет налоговый орган, ИИН оформляют органы миграционной полиции. Мы проходим все эти этапы всего за 3-4 дня. С момента получения нами ваших документов пройдет 3-4 дня, и у вас уже будет электронная цифровая подпись. Я думаю, что многие из вас хотели бы при возможности посетить Казахстан как турист или с деловой поездкой, но, к сожалению, в мире свирепствует пандемия. Мы все знаем, что стоимость авиабилета сравнима с стоимостью самолета раньше. Мы все знаем, как тяжело пересечь сухопутные границы. Поэтому, естественно, у вас, скорее всего, возникает вопрос, как можно оформить цифровую подпись, не приезжая в Казахстан, не пересекая границ, не тратя баснословные деньги на гостиницы, на перелеты и на нахождение здесь. На самом деле оформить ЭЦП удаленно можно всего в несколько шагов. На первом шаге вам нужно взять паспорт директора иностранной компании, отсканировать его первую страницу, при необходимости перевести ее на русский язык, заверить перевод нотариально и отправить нам на электронную почту. Дальше вам нужно взять нотариальные копии ваших учредительных документов, сделать выписку из реестра юридических лиц. Для России это будет выписка ЕГРУЭЛ, где-то в мире это называется выписка из торгового реестра, в общем, это один и тот же документ. Дальше подготовить необходимые нотариальные доверенности по образцу, который мы вам пришлем. Дальше сложить все это дело в конверт и отправить любой удобной для вас курьерской службой нам в Казахстан. В Казахстане мы все это дело встречаем, оформляем последовательно ИИН для директора иностранной компании, БИН для иностранной компании, цифровую подпись для самой компании, и все это дело передаем вам туда, где вы находитесь. За 3 или 4 дня, я повторюсь, мы выполняем весь комплекс этих мероприятий. Почему вы должны нам доверять сделать вот это вот самое, оформить ЭЦП для вас? Ровно потому же, почему нам доверяют другие ведущие фирмы из СНГ, из Америки, из Европы, из Китая. Дело в том, что наша компания уже 22 года помогает иностранцам в Казахстане.
Нам доверяют такие иностранные компании, как украинский ОПЕКС, как российский Магнитогорский металлургический комбинат, как российские торговые сети «Твое» и «Светофор», как государственные китайские компании, как американская компания АЕС, так и частные клиенты со всего мира, которые обращаются к нам ежегодно сотнями. Мы являемся юридическими консультантами, как я уже говорил выше. Наши специалисты – это прожженные профессионалы своего дела, которые найдут выход практически из любой ситуации. Мы состоим в профессиональных объединениях юридических консультантов. Мы уполномочены законом на оказание профессиональной юридической помощи. Наша ответственность застрахована в страховой компании в соответствии с законами Казахстана. Страховка покрывает случаи неисполнения нами обязательств или разглашения ваших персональных данных. На нашу работу мы заключаем договор. Договор оформляется в обязательном порядке с каждым клиентом. Мы не требуем стопроцентной оплаты, а работаем по схеме 50/50. То есть окончательную оплату мы получим только после того, как покажем вам результат. Свидетельство о присвоении БИН юридическому лицу, свидетельство о присвоении ИИН его директору и электронные цифровые подписи обоих. Вы высылаете нам документы, и через 3-4 дня оперативно получаете ваш БИН в Казахстане. За это дело нам нужно заплатить, естественно, и вот с оплатой у нас тоже все интересно. Мы принимаем плату в России, мы принимаем плату в Казахстане, мы принимаем плату на платежные системы Western Union, Колибри, Золотая Корона и так далее. С нами можно рассчитаться в тенге, можно рассчитаться в рублях, можно рассчитаться в долларах США, можно рассчитаться в евро. Поэтому, как бы не думая, собирайте документы, складывайте их в конверт, отправляйте нам, и да будет вам ЭЦП. Напишите нам в чате, свяжитесь с нами в любом удобном вам мессенджере, в WhatsApp, Viber, Telegram, Ботим. Оставьте заявку на нашем сайте, напишите нам в электронную почту, и через несколько часов мы свяжемся с вами, расскажем вам ответы на все интересующие вопросы, покажем вам все необходимые документы, выдадим все необходимые доверенности, в общем, проконсультируем вас по всем интересующим вас вопросам. Если вам что-то непонятно или у вас остались какие-то моменты, которые вы хотели прояснить, вы можете задавать их в комментариях к настоящему видео.